Мы приехали тут по существу без ничего, если честно, откровенно. Вот это вещи нам уже дали каких гуманитарная помощь. Нас тут одели и были, потому что мы шо успели схватить, то и поехали. Если бы не этот лагерь, многие бы люди, оставшись в том Луганске, погибли, понимаете? У нас очень большая улица, там, где я живу, и много-много пострадавших. Я имею в виду от обстрела. Вот так, много людей погибло, потому что основной массе некуда ехать. Много пожилых людей, они не выедут, даже если бы захотели. Много животных осталось, вот люди едут, видите, берут с собой кошечек, собачек, сколько у нас здесь было, потому что тоже их жалко. Но у меня остался там муж и сын. Почему? Потому что разбитый дом, нужно его как-то хоть немножечко на зиму его дома довести, потому что он развалится за зиму. Я их звала, но они говорят, если мы уедем, мы останемся без дома. Что страшнее? Но все время душа болит за тех людей, которые там остались. Понимаете? Кто бы там ни был, не только мои близкие, все соседи, все, все люди, все жители Луганска. Вы понимаете, как это страшно? Ужас. Зашли, значит, колонна, это самая КАМАЗов с оружием. И опять-таки приехали люди, те, которые стреляют и которые убивают мирных жителей, разрушают то, что осталось еще целое, они добьют за это время. Я в виду те, кто, кого называют пророссийскими сепаратистами? Ну, конечно, конечно. А кого же еще? Национальная гвардия не будет бить своих людей. Нет, конечно. Конечно, все поддерживают украинскую армию, но дело в том, что очень много идет такой информации негативной. Очень много идет по российскому телевидению, вообще по телевидению очень много идет. И некоторые люди просто не могут реально определиться или реально понять события. И вот навязывают образ врага какого-то. И понимаете, многие даже не знают на самом деле положение вещей. Вот как у нас складывается. Мы не будем говорить, кто это стреляет. Но мне кажется, у них какая-то такая вот установка, которую они крутят по городу и стреляют со всех боков, понимаете? Потому что очень большие разрушения. Мы надеемся на то, что ситуация улучшится. И все-таки все станет на свои места. Украина будет Украиной, Россия – Россией. И Национальная гвардия освободит эти города Луганск и Донецк. И чтобы воцарился мир – и не было никаких войн, чтобы не гибли люди на земле. Я от всей души этого желаю.